ты! Чего? Мне кажется, что это в какой-то степени правильно. Нет, в какой-то степени правильно, потом тогда не надо как бы путать мозги насчет этого самого объективного, прозрачного и Бляха-муха, идиот! У нас объективно, честно, прозрачно, но без наблюдателей, с тысячей, так сказать, всяких... Здесь 5 сантиметров был. С огромной возможностью, значит, количество вариантов. Ангелина, спрячься! Да я снимаю.
Не вопрос, Иди, работай, бля, 69-го отверс... Козлом. Он сейчас чуть не сбил девчонку. Сейчас зададим, да. Валера пропускает, а я... Помощь не нужна, все нормально? Нет, спасибо. Все, хорошо. Охуеть. Ох, парни, ёлка, блин, ох, стой,